Сирийский диктатор Башар Асад бежал в Россию. В Кремле официально подтвердили информацию СМИ, а Песков уточнил, что решение о предоставлении убежища бывшему президенту Сирии и его семье принял лично Владимир Путин. Где остановился Асад, неизвестно. Но российские журналисты вспомнили расследование Financial Times, Пять лет назад медийщики писали, что семья Асада с 2013 по 2019 год приобрела 19 апартаментов в Москва-Сити. На тот момент эту недвижимость оценивали в 40 миллионов долларов. Личная встреча, по словам Пескова, у Путина и Асада не запланирована. Интересно, что над посольством Сирии в Москве уже развивается флаг, который с 2011 года активно использовали оппозиционные режиму силы. Мы пришли сюда, сюда, сюда сегодня поздравлять друг друга с таким успехом, с, таким, с такой победой. Это для всех сирийцев, для всей Сирии, это, это которые ждали больше уже, уже 50 лет. Этот день. Конец, по... этот Пойдется. день пришел и, пришел. и появился. Да. В Сирии после празднования падения диктатуры Асада, которая длилась более полувека, формируется переходное правительство. СМИ сообщают, что возглавить его может бывший глава Рияд Хиджаб. Кремль, который больно щелкнули по носу на Ближнем Востоке, отмалчивается. Что будет с российскими войсками, неизвестно. Собственно, на данный момент непонятно даже, сколько их в Сирии. Журналисты подсчитали контингент по результатам голосования на последних выборах за Путина. Тогда отчитались о 7 тысячах избирателей. В СМИ также появилась информация, что Россия обратилась к Турции за поддержкой для обеспечения безопасного вывода своих войск из Сирии. Якобы россияне перебазируются в районы, контролируемые Турцией, а позже по воздуху вернутся на родину. Я думаю, що росіяни поки що будуть чекати до останнього, так для того, щоб зрозуміти, чи дасть їм ці бази зберегти, тому що ну не зрозуміло, яким буде новий цей коаліційний уряд, який е, прийде на зміну, який вже анонсований. так але не зрозуміли його ні склад, ні хто туди буде входити, ні яка буде пропорція тих угруповань, які е, брали участь в цьому наступі. Е, і очевидно, росіяни ще сподіваються, якимось чином з кимось спробувати домовитися да, про те, щоб або обидві бази залишилися, або хоча б одна база залишилася. Ніхто ні. понимает, значит, там, где эти военные, сколько техники они там побросают и оставят, значит, сирийской, сирийской оппозиции, дадут ли, им, дадут ли им спокойно выйти, потому что, напомню, еще несколько дней назад российские самолеты, значит, там, бомбили отряды этой наступления.